В нашій студії сьогодні завітала м'яки Гана, керівниця гендерного клубу е, в нашому місті. Доброго ранку вам доброго і доброго ранку. Е, перед тим як ми розпочнемо е, саму розмову про Лесю Українку та про е, день, е, який ви проводите. Хочу запитати взагалі для тих, хто не знає, наших, наших телеглядачів, чим займається гендерний клуб нашого міста? Сприянню гендерної рівності Ну, було все зрозуміло. коротко. І ясно. Скажіть, будь ласка, у нас інформація є і написана про те, що ви сьогодні є головною спікеркою. Чому так сталося і про що буде йти взагалі мова саме на сьогоднішньому світі? Ну, Тут спасіба нашої активістки, нашого клубу, колежанки і координаторки проєкту Волі Полякової, яка була таким толчковим спусковим механізмом цього процесу. Тобто, це було її пропозиція. Почому спікеркою буду я? Потому що. А у меня диссертация по политико-правовой мысли Украины конца 19-го, начала 20 века. И учитывая ситуацию, которая на тот момент была, получилось так, что литераторы, ученые в той ситуации, которая сложилась к началу 20 века, к концу 19-го, вынуждены были выполнять не только вот ну, свои функции как литераторов, mm -hmm. но и политические функции. Ну, вы знаете, да, Грушевский там, историк, фаховый историк, mm -hmm. ну, который был главой УНР. Mm -hmm. То есть эти люди были политическими либо политическими лидерами, либо политическими активистами, дьячам и дьячками, которые очень сильно влияли на, эти, на политические процессы. Mm -hmm. Поэтому нас интересует, э, ну вот которой я сейчас, сегодня, на сегодняшней вечерней встрече, о которой мы будем говорить, то есть Лариса Петровна Косач, Квитка, э, не только как поэтесса, но и как общественная деятельница. Само тому вы решили присвятить эту встречу, безусловно, этой персоналии, правильно? Я так да. Понимаю. Только про нее буду говорить Сегодня только о ней. Mm -hmm. Ну мы, в принципе, планируем, что это будет целый ряд встреч. Mm -hmm. Это будет первая в этом ряду. У нее был один рождение. Mm -hmm. Вот, поэтому вот привязка к дате определенная есть. Ну мы как бы стартуем с этой персонали. потому что для нас очень важно, чтобы мы посмотрели на тех людей, которых сейчас воспринимают в Украине исключительно как памятники, угу. как на людей, которые действительно оказали огромное влияние, огромный сдвиг. И самое главное, что то, что они нам оставили, это наследие, нам жизненно необходимо сейчас. И мы хотим это показать на примерах. Угу. Как те вопросы, с которыми, над которыми они ломали голову, частично ответы уже есть, а частично мы должны учесть их ошибки. Как сприняли э, всю вашу идею тех, кто вас уточил? А, чтобы саме а, такие, ну, фактически там обговорення непубличные, да, можно вот так, можно это назвать. Ну, на ура, угу. да, большая поддержка, поэтому это как бы вот такое вот коллективное желание. То есть потихонечку на встречах нашего гендерного клуба поднимались масса разных вопросов, угу. и в том числе и эти вопросы. Э активистки, активисты знают, что у меня диссертация на эту uh -huh. тему, что-то где-то по чуть-чуть я упоминала, рассказывала, и вот Оля сформулировала, давай-ка мы это В на широкий темы, да? загал, да, uh -huh. то есть, потому что ну, вы, всем прекрасно понятно, что ну, кто-то возьмет диссертацию, сядет ее читать, конечно, нет. Uh -huh. А на самом деле есть масса разработок, ведь не только там моих, но и других ученых, которые интересны. То есть, это вечер э, встречи, обсуждения, перевода, uh -huh. С научного, з академічного на, угу. как его <рес> ну, розуміли, на да? чоловіческий, як я його називаю. Що цікавого будуть розповідати про Олесю Петрівну Козацьку таку? Все сплошное вообще. Это, знаете, это будет такая булочка с большим количеством изюминок на самом деле. Смотрите, на 100% я не скажу, в какую сторону пойдет этот разговор, потому что у нас там в анонсе указано, что это полилог. Да? То mm -hmm. есть мы, мы хотим, чтобы все поучаствовали. Знаете, это такое будет маевтическая встреча, как у Сократа, которого таким приемом общения с его друзьями, учениками был. У него мать была повитухой. И mm -hmm. маевтика – это повивальное искусство. И ему никогда не было интересно что-то рассказывать через вопросы и через обсуждение приходили к каким-то мнениям и поэтому когда вот такие встречи у нас проводились в более узком формате сейчас более в широком на самом деле разговор пойдет в ту сторону в которую его поведут участники вот те кто сегодня придут они будут определять нюансы о которых мы будем говорить для меня главное упомянуть о том вот как Руководительницы гендерного клуба Что, ну не побоимся этого слова что Леся Украинка она, она сама себя так не маркировала Она вообще старалась уходить от ярлыков Но по сути дела это феминистка угу. То есть это представительница Той группы общества, для которой представление О том, что женское достоинство, равно Мужскому достоинству, оно было в принципе Ну чем-то понятным. Хотя они прекрасно видели, что вокруг на самом деле относятся к женщине совершенно по-другому. Mm -hmm. да? То есть в выборах участвовать нельзя, голосовать нельзя, имуществом полноценно распоряжаться нельзя. Судьбу детей определяет отец, отцовская сторона, наследование, тоже неравноценная и масса других mm -hmm. вопросов. Вот, поэтому для нас важна вот эта вот сторона ее деятельности. Mm -hmm. Но она не отрывна от всего остального совершенно. Кроме того, для нас что важно, мы там это заявили, что это будет вот такое, знаете, слущивание, вот когда глыба мраморная, mm -hmm. да, мрамор ценен сам по себе. Но важно то, что мы можем, убрав лишнее, мы видим yeah, yeah. что-то, да, убрать лишнее и к чему-то прийти. Очень страшно, что Леся сейчас стала просто вот памятником, как вы говорили, да, по груди. И вот то, как они говорят в школе, в садике, в институте, потом это всем неинтересно. Это живой, изумительный человек, который прожил 42 года и сделал за это неимоверное количество вещей. В то же время это был живой человек, который помогал воспитывать детей своим родственникам, написал учебник для этих детей, сама им что-то рассказала, преподавала, учила их музыке, знала множество языков. У нее была несчастная любовь в жизни, была счастлива. У нее были сложные отношения с матерью. Но в то же время поддержка матери умирала она на ее руках. То есть там... И как о человеке есть о чем поговорить потрясающим. І як у общественної как як у поетесі, це потрясаючі люди і хочеться вот, сломать вот эти вот... і, і прибратися зайвому, щоб почувствовалось дихання, биение. Скажіть, будь ласка, кого е, сьогодні тоді очікуєте, можливо, на цій зустрічі? Кто на вашу думку придет? Так, очень интересно. Как вы думаете, это будут э, э, школярии, чем, возможно, там уже люди больше, доросли, более сведомые? Ну, я хочу сказать, во-первых, что я рада всем, кто придет. Буду очень благодарна за этот разговор, потому что для меня он настолько же важен, как я надеюсь, для всех. Я, к сожалению, сомневаюсь, что придут школярии. Mm -hmm. Именно потому, что ну вот у меня две дочки, да, я прекрасно знаю, учебники наши, как это написано, что это написано. Поэтому я сомневаюсь, что придут школьники. А у нас это открытое мероприятие, то есть мы не договаривались там со школами, приведите к нам. Угу в добровольно-принудительном порядке детей я их и так звучать, далее. Да, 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 <laughs> Поэтому я думаю, что, скорее всего, это будут достаточно... Вот это вот, знаете, наши 10-15% mm -hmm. активных таких людей есть всегда, которые чем-то интересуются. То есть я сомневаюсь, что это будут именно... Профессионалы, то есть это сборище будет такое, знаете, там, литераторов mm -hmm. и так далее. Совершенно нет. Я думаю, что это в основном активисты и активистки будут. Равні, затикали, я Равні, думаю, що люди. пару літераторів ви таки побачите точно. Щось є в мене таке підозра, тому що. Е... Тому що кожен з літераторів хоче відкрити для себе людину, якою він захоплюється. І навіть Лесь Українку ж я кажу, що не прийдуть, не прийдуть. <рес> ну, а, а ми е, паріруємо да? одразу кажемо, що все-таки когось таке побачите. Так. Скажіть, будь ласка, з, з приводу персоналі, е, чи е, плануєте ви надалі продовжувати? Я розумію, що ще фактично. Тично не було цієї зустрічі, ви не можете зробити висновків, але е, казали про те, що плануєте приділити увагу декільком, наприклад, персоналіям, як мінімум. А е, чи будуть там присутні чоловіки? Я маю на увазі в е, у якості предмета обговорення, да, як Леся Українка сьогодні, і хто можливо буде надалі. Те, кого, о ком бы хотелось поговорить, я надеюсь, что запал у нас не пройдет, мы эти встречи проведем все-таки в этом году. Опять-таки напомню, что нас интересуют те, кто был, очень, был и есть очень важен в аспекте формирования современной украинской нации, в смысле народа, я имею в виду не этническое понимание mm -hmm. наций, а политическое то есть евреев, русских, армян, грузин, всех, всех, всех. всех. Как, то есть больше как государственническая история. Mm -hmm. Становление Украины как государства, нашего общего дома. Да? Вот те, кто повлиял на этот процесс. И в то же время те, кто нам важны и интересны с точки зрения идеи прав женщин. Mm -hmm. Это Драгоманов, это Грушевский, это Франко, это Кабринская, это Кабулянская, Это обязательно Липинский, Донцов, Михновский. То есть это не обязательно те, кто были очень mm -hmm. за. Mm -hmm. Ну, верно, потому что нужно говорить. А как на кшталт такой особистости, например, как Олена Талига, или еще какие-то представники Кипрацкого школы? А, мы тоже, хорошо, что вы нам сказали об этом, это очень важные, весомые персонали, просто я пока могу сказать о том, за что мы точно можем взяться. Это те люди, творчество которых было предметом моего исследования. Yeah. Поэтому то, где мы можем на волонтерских засадах, да, организовать встречу. То есть есть я, есть Кныгарня Е, которая пошла на встречу, есть Оля Полякова, которая является таким активизатором, катализатором этих процессов. То есть для этого встречи достаточно вот было нас. Да? Для того же, чтобы, например, по поводу э, этой встретиться, нужно пригласить, привести того, кто захочет рассказать нам выступить, потому что я не возьмусь mm -hmm. поднимать тему, в, которой я не, в которую я не погружалась достаточно глубоко. Это не профессионально mm -hmm. и неправильно. Вот. Поэтому это классно, я думаю, что рано или поздно это произойдет, но я не думаю, что в этом году. Mm -hmm. Так, э, повернемся до сегодняшней э, Чи Правда, еще у нас слушателей ожидал спиритический сеанс квест? Конечно. А что ж такого будет? Стало верчение. Но если мы говорим о тех, кто физически умер, в то же время мы к ним прикасаемся, то где-то как-то по сути... Я когда писала этот анонс, для меня было важно что? Зацепить не только рациональную часть, а эмоциональную. Потому что мы цельны на самом деле, да? То есть, но ведь важно, когда я говорю, что вот это будет скульптурная мастерская, мы будем обтесывать лишнее, да? Или спиритический сеанс. Мы прикоснемся к Чему-то мистическому, потому что есть записи голоса, есть письма опубликованные, mm -hmm. можно потрогать письма в музее, то есть прикоснуться к этому. Это и есть какие-то. На самом деле, когда с этим работаешь, это и есть мистические ощущения. Ты слышишь mm -hmm. голоса mm -hmm. тех, кто физически уже умер. Боже, ще становиться як то дуже <рес> Хорошо, <що ми> утром <рес> розговорювали. Але розмова продовжиться ся невечері. Будь ласка, пані Анну, ще раз проанонсуйте сьогодні, о котрій годині ви чекаєте на зустріч на таку цікаву тему, на також на таке живе обговорення, по суті. Ми ждемо вас. Ми спеціально вибирали таке час, коли це вже вечір, всі угу. після роботи. Есть возможность прийти в 18.30 в книгарне угу. на Европейской площади. Будем очень рады. Посмотрите, кстати, всех, всем предлагаю, в интернете уже выложены, в книгарне будет. У нас получилась просто потрясающая фиша. Угу. Настолько красивая. І угу. обов'язково радимо доторкнутися до цього дійства, переглянути як мінімум афішу, як максимум обов'язково сьогодні о 18.30 завітати до центру нашого міста і там взяти участь у е досить цікавому та е хвилюючому обговоренні. Насправді можу сказати, що це буде літературно, містично та фантастично. Да. Так. І політично для нас це важливо дуже <рістична> друзі. Нагадую, що сьогодні на нашій студії завітав. Михайла М'яких-Гана, керівниця гендерного клубу е, нашого міста. Дякуємо дуже за цікаву розмову Дякую. і до зустрічі ввечері, в принципі. Дякую. Запрошуємо. Наразі ранковий коктейль знову ж таки продовжується і ще трохи